Настучу, и чё, а? Как сама пылесосину свою включит, так нормально. Лев, кого ты там нашел? Лев! Лев! Я не Лев, я Лев. Ну, кого ты там нашел? Левочка, кто там? Левочка, кто там? Не мешай, мама. Кто там? Скажи, не знаю, кто там. Ну, кого-то ж ищу. Близнец. Я такого зверя не знаю. Придумала, что стучу, то близнец. Да шкаф я мою, посмотри, какое грязное стекло. И чего без меня делать не может? Уф, никак не отмывается. Ой, придется применять силовые методы. Так. Лев, давай. Подожми. Лева, может, пошли спать? Лев! Лева! Да какой там спать? Я же еще не закончил. Он вверху еще грязноват. Ой. 12 час ночи, Лева. Лева, совесть имей. Ой, устал что-то. Вся, устал, да? Ну, ты его победил. Лев, ты его победил. Да? Лев, посмотри на меня. Левочка, ты его победил. Зайка. О, какой лежит. Устал мальчик, так боролся, да? Ой, как чисто. Ну, хватит. Пойдем спать. Лев, пойдем спать. Вот так. Победитель, да? Победитель. Помощник я твой.